прятать, секретить данные по демографии, но я уж не знаю, что там, да, они получили, если они готовы были на этот, а это скандал. Кто бы мне что ни говорил, скандал? отсутствие целого раздела в официальном документе Росстата – это скандал, и они молчат, понимаете? А никто не задает им вопросов. Ну сейчас вообще у нас, судя по всему, никто не задает никаких вопросов нигде, да? А, и это очень странная ситуация, продолжается, она усугубляется. То есть они в мае отменили публикацию данных в разрезе регионы, теперь они по всей стране не публикуют никаких данных. Та не уже... роты Путина начали задавать вопросы, которые не то, что озвучивать, а про которые думать даже не можно. Слушайте, дивно, потому что это Россия. Там, в принципе, ничего не можно. Ничего того, что показывает справжнее обличчя федерации. Но раптом звучит вот это. Ранее стало известно, что Росстат закрыл демографические данные по регионам страны. Сейчас в опубликованном обзоре социально-экономического положения России за май раздел «Демография» Полностью отсутствует. Нет этих данных и в соответствующем разделе на сайте Росстата, где последнее обновление заканчивается мартом. Данные спрятали. Какие там цифры, если готовы пойти чиновники на такой публичный скандал? Иными словами, данный факт имеет меньший урон, чем публикация демографических цифр? Ко мне присоединяется Инна Гориславцева. Инна, добрый вечер. Здравствуйте. А цифры-то, мабуть, не в Тож російські чиновники і намагаються їх приховати. Та для нас головне, що на болотах знову тривожненько. І сьогодні не через загрозу БПЛА. Все набагато серйозніше. У Путіна закінчуються вояки. А родилась наша глупость руска. Діска там погибнуть на дні баби інших наражають, там шапками закидаємо, там і що таке. такое. Наступило такое час, коли баби нікого вже не наражають. Стали дохлі, трусливі, розвратні. И не хотят рожать. Да и никого мы шапками не закидаем. Если уже шапками их закидывать, то Индия с Китаем закидают всех нас, как бы, если даже по пол шапки дать им в руку, как бы. Вот уж точно нас шапками закидают. А мы нет. Мы исчезаем, мы уменьшаемся в числе, поэтому нам нужно хранить народ свой. То есть есть такая практика народа сбережения. То есть надо беречь народ. Беречь народ от наркомании. Адгібілі за рулем в пьяном виде, беречь народ от алкоголизма, беречь народ от бессмысленных смертей, яке табувають між молодежю, на що тако зацепіри всякие там рискуют своей жизнью, дібнуть ни за что. Лучше бы на фронт пошов на фронте бы как солдат погиб с оружием в руках. Але пропагандисти традиційно відпрацьовуючи до речі методички Кремля, не зізнаються, що це все через те, що росіян тисячами щодня зжирає фронт. Вони знайшли іншу причину. Кажут, россиянки перестали хоть народжувати дітей. Чому б це? А ну давайте подивимося. Я говорил про то, что ребят, ну давайте смотреть на вещи реально. Сейчас во всех районных центрах, например, моего родного Забайкальского края, все роддома сократили и всех возят в областной центр. А это, ну, я еще представляю, я извиняюсь, там по Владимирской там, или Орловской области, они не сильно большая. Представьте, представьте, что такое за что, край. Да? Что такое Забайкальский край, где надо бедную роженицу по грунтовой дороге, по этим колдобинам, тащить где-то 550-650 километров. И что мы там привезем? Уже у нас есть случаи, когда женщины рожали в поезде, едя с Могочи, потому что они просто не доехали, а поезд идет 16 часов, так, между прочим, до областного центра. Но это ладно, а север-то самолетом. Север-то самолету говорит, ну мы на крайний случай поднимем эту, санитарную авиацию. Ребята, а вы три раза слетаете до Чары, это сколько будет стоить? Не дешевле ли будет держать целое гинекологическое отделение в Чаре вместе с роддомом, что девчонки рожали? Сейчас там остались какие-то перинатальные залы, там uh -huh. чуть не поменяли. Что, что отвечают? Вот. А ничего не отвечают. Это вот решение Минздрава России, и его выполняют. На сьогоднішній день. Ой, а що це горольов дивується, чому так відбувається. Все ж абсолютно зрозуміло на Росії. В пріоритеті не міністерство охорони здоров'я, а міністерство вбивств, тобто оборони. Бо на болотах не лікують, там калічать, там не рятують життя, а навпаки, кидають його під танки. Тож всі оці їхні міністерства це не про турботу, це про статистику, сухі цифри. Бо ті, хто стоять у кремлівських кабінетах, цікавляться лише одним. Сколько ще можно загнать на фронт Гарматного МЯСА? И сколько ще мобілізувати з останніх остатков генофонда? Наш министр здравоохранения говорит, что уменьшили детскую смертность на процент, Великое дело, правда, да? Но при этом рождаемость по Забайкальскому краю, я могу сразу сказать, рухнула на 22%. То есть несовместимые цифры, правда? Просто несовместимые. И здесь надо понимать, что и как должно быть. Тож, звісно, про якісну медицину, охорону здоров'я, особливо у віддалених російських регіонах, ніхто не чув. Бо Путін краще вкладе мільярди в ракети та й іншу зброю, але не в медицину. Бо ж мертві то не скаржаться, і це схоже: девіз бункерного. І на тлі найглибшого демографічного обвалу за останні 200 років Ростат і перестав публікувати цифри щодо народжуваності, смертності, а також шлюбів і розлучень. І це ще одне свідчення того, що у Путіна величезні проблеми, і його федерація котиться на дно. Ну і додам, демографічна криза в країні, де народжують, щоб відправити в окопи. Це для мене власне не несподіванка. А от те, що все менше буде тих, хто за родину буде бігти під дрони – це прекрасно. Менше окупантів, менше проблем у нас. А от московитів тепер ще й проблеми через нові заяви Трампа. Подивіться на кислу пику Скабєєвої, яка навіть не знає, як все це коментувати. Ще вочевидь, просто з Кремля не постукали і установки не під'їхали. Тому путіністка волає, цитуючи змі Далі дійсно важливі новини. Дональд Трамп заявил, что Вашингтон собирается активизировать работу оборонных подрядчиков. Они производят продукцию слишком медленно. Для Украины нужно больше оружия. Трамп заявил, что он максимально серьезно рассматривает вопрос введения санкций против России. Дальше прямая цитата «Я недоволен Путиным». Мы получаем слишком много чуши от Путина. Мы получаем слишком много чуши от Путина. Мы получаем слишком много чуши от Путина. Он ведет себя максимально любезно, но это ничего не приносит. В ближайшее время мы планируем рассмотреть новый антироссийский санкционный пакет. Только что заявил кандидат на Нобелевскую премию мира, президент США Дональд Трамп. А вот Мария Захарова пошла далее. И снова наплыла купа Хинеи про те, какие все погани и недружелюбни. Продолжаются поставки западного вооружения на Украину. После анонсированного ранее решения Вашингтона приостановить военные поставки киевскому режиму на время ревизии складов Пентагона И США прозвучали заявления об их возобновлении. Предстоит оценить последствия таких шагов. Но уверенно можно сказать о том, что продолжение накачки Украины киевского режима оружием, мягко говоря, не способствует мирному регулированию конфликта, которому вроде бы вот это самое мировое сообщество и в том числе западное крыло теперь всех призывает. Мы-то исходили из примата политико-дипломатического регулирования ситуации на Украине. А это еще не все, кстати. Захарова продолжила історити, бо что Европа демонстрирует, что она не такая же беззуба и беззахисна, И все больше решающие ныне лунают заявы на поддержку Украины. Евробюрократы продолжают эскалацию, эскалационную линию, полностью, исключительно и тотально узкокорыстную. Абсолютно их не интересует благополучие миллионов простых европейцев, уж чего уж говорить про украинцев, свои граждане не интересуют, свои граждане, чьи кошельки брюссельские чиновники беспардонно опустошают, просто забывая рассказать им, на что идут эти недобровольные пожертвования. Они идут на убийство детей, на убийство мирных граждан, мирных жителей. Не прекращает лицемерить, конечно, Каслер ФРГ Мерц. Он пытается оправдать неизбежность, как он формулирует, поставки киевскому режиму крылатых ракет «Таурос». Но, например, в интервью немецкому же телеканалу 1 июля он указал на техническую сложность этого вида вооружений, обучение, обращение с которым занимает не менее 6 месяцев. Он подчеркнул, что если Берлин поставит «Таурос», то это оружие будет использоваться не немецкими военнослужащими, а украинскими как это якобы происходит с крылатыми ракетами, которые получает киевский режим от Британии и Франции. За всей этой словесной пеленой скрывается плохо закамуфлированное желание правительства Мерца также поучаствовать в нанесении ударов вглубь нашей страны. Потому что это будет означать непосредственное вступление ФРГ в конфликт с нашей страной. В Берлине, похоже, не задумываются, а стоило бы. Загалом, знаєте, ось все те, що нині відбувається на міжнародній політичній арені, буквально зриває пропагандистам дах. Повірте, я не перебільшую. А ще краще подивіться і коментуйте, щоб це побачили якомога більше людей. Достатньо стілістика в тому, які фрази використовує. вони сказати Амнагепівидпутн, а зараз. Я не в восторге от Путина. Я могу сказать вам это прямо сейчас, потому что он убивает много людей, и многие из них его солдаты. Сейчас их число достигает 7 тысяч в неделю, и я недоволен Путиным. Есть ли у вас вопросы? Какие меры вы планируете предпринять для урегулирования украинского конфликта? Ну, я бы не стал вам говорить. Разве мы не хотим устроить маленький сюрприз? Но урегулировать конфликт оказалось сложнее, чем я думал. Возвращаясь к России. Что бы вы еще сказали о вашем неудовольствии Путина? Послушайте, я очень им недоволен. Нам приходится слышать от Путина всякую чушь. Мы получаем от него много агрессивной критики. Хотите знать правду? Он всегда любезен, но на деле все оказывается пустым звуком. На самом деле Трамп, в общем-то, на мой взгляд, не может ничего предложить такого, что было бы действительно интересно для российской страны с точки зрения, с точки зрения урегулирования мирного конфликта. Пока, по крайней мере, не может. Да? Это с одной стороны, так сказать, да. Но одновременно с этим Трамп столько много всего говорит, что э, вот не уследишь за тем, что он там, так сказать, в очередной раз сказал. Вроде как приостановка этих поставок была мотивирована тем, что типа самим не хватает, да, для э, защиты себя. А теперь он говорит, нет, мы будем все-таки отправлять на Украину. Ну так если вы будете отправлять на Украину, то значит вам хватает, тогда значит ты обманывал. Или... Вам все-таки не хватає, і тогда якби как бы, які поставки будуть за щодо бізопасності США. Як думаєте, а це вже у них агонія чи ще ні? Бо й далі новини то для них не Отже, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у середу, 9 липня, заявив, що дипломатичні засоби це щодо врегулювання російсько-української війни вичерпані і пообіцяв. Подальше до помогу Украине. Тут, опять же, то, что ты с половиной года повторяем, то и сейчас повторяем. В отношении Украины, опять же, я лично считаю, что другого способа ускорить окончание войны, кроме как разрушить вертикаль, всю вертикаль власти на Украине, ее нету. Ее нету, да, как бы, кроме того, как усилить, так сказать, удары по всем объектам инфраструктуры, просто-напросто нету. Вот, если говорить о военных способах, да, вот, например, сейчас, и при этом действовать, так сказать, надо, что называется, с выдумкой. Что касается Запада, ну, все опять все та же самая тема. Ну, если, вот опять же, мы не создаем для них никаких проблем, ну, понятно, что они будут хамить, они будут, так сказать, наглеть, они будут, им будут казаться, что они в безопасности. До тех пор, пока они будут в безопасности, они будут делать что угодно, там, всяким сюрпризами нам грозить, там, и все остальное. Але и это еще не все, у сегодня 10 липня. Розпочалася конференция с Украины. вона триватиме два дні, і це вже четверта міжнародна зустріч високого рівня і присвячена вона підтримці післявоєнної відбудови та реформ в Україні. Мета конференції мобілізувати політичну, фінансову та технічну підтримку України, зокрема і шляхом залучення приватного капіталу, а ще підтримки людського потенціалу, відновлення громад і регіонів, а також сприяння євроінтеграційним реформам. І вже знаємо, що на неї прибули Володимир Зеленський, а також прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерць, а ще президентка Європейської комісії Урсула фон дер Дерляєн та глава уряду Польщі Дональд Туск. І знову на болотах несеться. Я от зараз дуже странно слова скажу. Я звернуся до українців. А коли у вас наступить прозріння? Когда вы поймете, что связано с нами единой исторической пуповиной, и когда вы поймете, что единственные люди, которые желают вам добра, это мы и белорусы, посмотрите, что вам дал Запад. Теперь уже готовы призывать женщин, и когда вдруг вот этот морок пройдет, и две, ну, очевидно, мощнейшие армии Европы, российская, и украинская пехота объединятся против общего врага. И вот тогда европейцам и их заморским хозяевам станет страшно. А вы тогда получите жизнь, которую заслуживаете на своей земле. И поля будут колоситься, и заводы опять будут работать, и наука. И вы не будете стесняться говорить дома на вашем родном языке. И не будете коверкать замечательной певучей соловины, который не у всех вас родной. И вы вдохнете полной груди. И вместо польского, немецкого и американского хозяина поймете, что вы сами хозяева на вашей земле. В составе единого государства. С общей традицией, общей историей и общей судьбой. Але давайте не забувати попри всі ці скиглення руперів Путіна і навіть проблеми у війську окупантів і звісно проблеми з мобілізацією гарматне м'ясо в Путіна ще є. А отже, в наших оборонців багато роботи. Тож давайте підтримувати сили оборони і донатити на потреби нашого війська. Це для того, щоб окупантів ставало менше. І, звісно, дякую вам за ваш зворотній зв'язок. Дякую, що дивитеся і коментуєте. Залишайте коментарі і під цим випуском. Нехай, як я вже казала, його побачать і якомога більше людей. А з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску, бо стукають знан на болотах регулярно.